Всем привет, ребята! Записываем очередные бои. На этот раз 2 на 2 против Линха и Блубуста. Сразу скажу, на аккаунте играл не я. Это либо Арм Бамблби, либо Джадель Юра. Кто-то из них играл на моем аккаунте. Я сейчас чуть более занят по работе, и Новый год на носу, подготовка. Поэтому не могу так часто играть, и сейчас буду хотя бы пытаться снимать видосы, чтобы вы не скучали и чтобы бои в топе вы могли смотреть регулярно. Так, что у нас есть? Пошла 3-я минута боя. Оба не вышли в море с развертки, даже писали об этом, мол, раки. Ничего, бывает. Иногда, редко, конечно, но я тоже иногда не выхожу с развертки в море. Иногда это делается специально, если на суше много ящиков и в море идти сразу не обязательно, а можно именно отжать по суше. А иногда бывают лаги интернета или мои затупы. Вот. Но в море конфа не вышла вообще, поэтому у ребят есть некое преимущество. И вот пишет сопротивленец, что здесь у Синего Конфедерата завод молотов уже, возможно, будет раш. Возможно, будет раш. Так, ресурсы собрали ребята хорошо, 5-я минута игры, хорошо они развиваются, идут. Значит, здесь у нас 6 CS-ок. Да, 6, не ошибся, видите? 6 CS-ок. Вот. Кречеты ягуары. И вот смотрите, что у нас здесь есть. 7-я минута, пошел зеленый в атаку. Это можно назвать рашем на 3-м штабе. Здесь вот такая штука творится. Извините, чуть отвлекся, не успел с самого начала показать. Значит, аллигаторы и наземка. Наземки не сильно много, но главное продавить морскую установку. А здесь зеленый пошел уже в атаку. Здесь есть грены ягуары для обороны. У них сейчас, у этого отряда, задача задержать. Ну, мимо бьет, конечно. Задача задержать зеленого, пока красный здесь будет дамажить синего. Что делает сейчас вот красный игрок у нас? Он постоянно ведет огонь по морской установке для того, чтобы враг не мог ее отхпшить. Понимаете, да? 10 секунд дается после окончания атаки на это здание, для того, чтобы, после чего, вернее, можно будет отхпшить это оборонительное сооружение. Но прожали. Вот. И теперь будет попроще. Здесь же все еще обороняемся, зеленый отступает. И с моря аллигатор, тут дозаказ есть, с моря аллигатор начинает долбить базу синего. Зеленый не успокаивается. Все пытается прожать, напасть. Тем временем аллигатор долбит бункер. Подходят ягуары, помогают. Зевсоград. Да, конечно, ягуары Зевсограду противостоять не могут без хамелеона. А тут еще и щит. О, ну это сильно. Если там еще и щит, то в принципе ягуарам особо здесь делать-то и нечего. Да, хамелеон нужен, да, конечно, нужен хамелеон. С ним и то далеко не всегда получается. А без него так вообще игра в одни ворота. Кабину сломают прям на изи. Так. Апается штаб. Очередная атака от зеленого. Уже нравится мне бой. Задействован и флот, и авиация, и наземка. Без хамелеона, о котором так часто говорят, мол, он имба.
Вот сейчас стоит конфедерат, и его в тупую отогнала, можно сказать, одна пушка, потому что она так нормально продамажила 3 Зевсов. Вот это было больно. Угу. Вот это было больно, очень больно. Да, гля, он даже под принудительным пробивал. Ну, скиллу хочу. Так, красный все уже дал повод грустить синему. Угу. Помоги в точке. Угу. Да, просит о помощи, потому что зеленый с 3-го штаба начал прожимать. В принципе, пока что все нормально идет. Конечно, затянулось это все дело. И здесь игрок ушел в оборону. Угу. ЦСки уже отстраиваются сюда, ближе к центру карты. И вот оно. Синий пошел также. Они объединились на 12-й минуте и идут на желтого. Здесь с одними лишь аллигаторами базу не снести, не достанешь. Вот это, конечно, это очень серьезно. И так, давайте посмотрим, что у нас здесь есть. Кречет один. 2 пушки было, да? 2 или 3, по-моему, 2. Ягуары, хамелеон. Сейчас хамелеон вышел. Ну, довольно-таки большой отряд у противника, я же говорю, они объединились. И сейчас, ну, прям не сладко, не сладко. Щита вперед, да, чтобы он сдох в первую очередь. Угу, по красоте, все по канонам конфедерации. Здесь и Гахам. Да, вот так вот в тупую едем. Угу, угу. Нет, очень много тайфунов и ничего там не сделаешь. Что там, кстати, кречет имба. Угу. Ну, назад не долетел до аэродрома, все же не сумел. Ну, здесь одни тайфуны. Зевсы в центре. Градов сейчас, по-моему, в жопу расстреляют. Один бьет штаб. Второй юнитов. Моральная поддержка. Моральная поддержка. Возьми кофе, пожалуйста, да. Угу. Так, ребята, я снова с вами. Была небольшая заминка, надо было отвлечься, а бой прерывать не хотелось. Но вы видели, да, что сейчас происходило? Ребята просто в очень, как по мне, опять же, очень сложной ситуации отбились. Сейчас отстраиваются. У синего, я так понимаю, здесь, ну, у него завод Зевсов есть. Ну, у него до заказ может клепаться. Вот, ну, прям момент такой очень интересный был. Отбились ребята. По красоте.
Дивіться, яке мене питання цікавить. От, ось тут здійснюється будівництво оцього комплексу. Да, парк. От. Він там місцевість така водяниста. Як там буде вирішено це питання? Не буде там проблем з тим, що вода буде десь в підвальному поміщенні? Смотрите, там получается, прежде чем начать заливать фундамент, мы провели так называемые подготовительные работы по грунту. Полностью снимали несколько метров, получается, слоя полностью, и засыпали песком. Специально, чтобы этой проблемы не было. А комунікації там будуть підключені? Смотрите, коммуникация, канализация так же самое, централизованная киевская, так же самое будет. Вода, скважина, 160 метров, как это получается, это область. Свет, получается, так же самое у вас договор прямой будет с облэнерго в Броварах. Значит, горячая вода, это от бойлера, каждый приобретает бойлер, для себя устанавливает, будет горячая вода. А отопление там? Отопление, смотрите, значит, будет газовая котельная на территории комплекса. Будет заведено отопление, сразу разводка уже по квартире. Батарея у вас будет установлена. И большой плюс, в каждой квартире будет установлен тепловой счетчик. Вы сможете регулировать подачу тепла в квартиру. То есть будет определенный минимум, да, допустим, там, градусов 12-15, ниже которого как бы нельзя. А вот вы, допустим, когда вас нету, вы ставите на минимум, да. Хорошо, це я зрозумів. Тепер він буде такого вигляду, як ось це, який є на картинці. Он будет выглядеть вот так вот. Вот можете посмотреть. Мы, чтобы уже не повторяться, разработали другие планы домов и, соответственно, планы квартир. Но это так же самое будет невысотное строительство, всего 4-этажные дома. Ось так він Да, буде да, виглядати. да. Ну, можете полистать. Так. Они будут построены с красного кирпича, так же самое, и будут утеплены. Все то же самое. Скажіть мені, ось це планування там. Это по Десне, это Десна Резиденс. Да, Там а планировочки будут. І наскільки я зрозумів, ось тут в першу чергу ви маєте вже здати до кінця Следующего года. 2020 года. Да, да, весь комплекс будет построен за 2 года. Ну, А вот это. Квартира 3 до 18. Там не так. Я понял. Хорошо, да. Квартира не так спочатку. А чого таке? Тепер скажіть мені, в цьому комплексі перші будинки, які будуть побудовані от в 2020 году, це всі В первую очередь вот эти будут дома. цих 4 Да, будинки. мы с вами можем рассматривать вот эти вот первые 3 дома. Вот эти угловые дома у нас сейчас пока их нет в продаже, они там в доработке, проектант там чуть дорабатывает. И эти дома, получается, все остальные мы можем с вами рассматривать. Если в первую Ага, очередь, зараз в даний вот момент. эти 3 дома вот, мы можем рассмотреть. Мгм. А 6, 8 і 9 це вже буде побудовано 2000, кінець 21. перший Да, рік. 21. То есть можно будет выбрать. Если вам рассрочка нужна, нужна ближайшая сдача домов, тогда можно выбирать среди вот этих вот 3 домов. Если нужна рассрочка больше, например, да, у вас там нет 100%, тогда можно выбрать этот дом, 8 или 9.